резко у нас закончилась первая часть. И вот так вот быстро у нас начинается вторая. Так что давайте делать доски. Ой, забор. Я посмотрела, как они делаются. А вот и заборы. Так, это уберем. Делаем вот так. И палки ставим. У нас получился забор. Где вы там все животные? Так, вот так. Ждем, пока все забегут. Курица, только попробуй. Тут нужно 2 заборчика оставить, значит, нам. Пока что вот это все сделаем. Два заборчика ровно. Если он упадет, я не знаю, что я с ним сделаю просто. Ну, если можно, ничего не сделаю, конечно. То есть так, да? Спасибо, что сказали, что вы уже зашли. Я не думала, что вы такие любезные. Мне не хватило сейчас только одной штучки. Но я как-то сделала вот так. Я ж читер, скажем так. Давайте подобываем сейчас ресурсиков. О, дерево, которое мне сильно сейчас нужно. Так, давайте пока что еще сделаем заборчики. Короче, с моей стороны будет стоять вот такой вот блок, через который я к ним буду забираться. А вот тут пока что мы будем ставить заборчик. Все. Так, теперь мы пройдем, подобываем дальше. Давайте сейчас добудем 30 дерева и сделаем дальше заборы. Хотела взять алмазную кирку, но потом поняла, что алмазную я лучше оставлю на дерево.
подземелье, второй уровень из 30. Вот, как раз то, о чем я говорила. Так. Так, курочка, привет, что делаешь? Сейчас я к вам зайду. Сейчас, так, что еще делать? Вот так сделаем. Вот так сделаем. Думаю, 9 заборов им хватит там, да? Ну, или не хватит, как бы. А, нет, хватит. Ровно как раз хватило. Все, уйдите, разойдитесь. Так, сейчас мы сюда их... Ты подошла, да? Все, там и сидит теперь. Смотрите, подошла она. Стойте, она у нас снесла яйцо, давайте-ка разобьем его. А, или как это делается? А, вот все. Вот так вот, ничего у тебя из яйца не выпало, значит не покормлю тебя. Так, давайте сейчас дадим кирку получше. Мы себе это позволяем теперь. Кирка получше. Так, все у нас ломается быстрее. Железо, клёво. Так, у нас есть 3 железа, и у нас есть много камня. Мы сейчас... Ой, печка же не делается. Мы сейчас сделаем печку. Где она там? Так, вот у нас печка. Мы сейчас ее поставим. Шо, привет. Так, мы пока что ее поставим тут. У нас все тут так плохо. Давайте пока что разрулим ситуацию чуть-чуть. Давайте-ка лопату лучше сделаем, а то мы так уже задолбались. Я так, к примеру, уже задолбалась делать. Так, делаем палки. Ставим палки. Ставим эту лопату. Готово. Блин. Да, вот так по-любому получше. Блин. Что я сделала? Что-то не то, видать. Так, давайте-ка расставим все. Алмазики, железо. А вот в чем минус? У нас сюда нет... А, ну хотя на палках можно. Да, так тоже идет. А, тут всегда было, оказывается, написано, что мы платим, оказывается. Вот тут у нас, наверное, я сюда буду складывать не только алмазное, а все оружие. Короче, просто сложим оружие, руды. Все сюда, еду разную. Так, что, больше нету еды у меня? А вот еще.
Так, сюда всякая растительность. Ну, сюда, ладно, еще алмазы всякие добавим. И руду. И вот так вот. Вот так вот у нас получается как-то. Так, сюда еще добавим вот этого всего. И вот так вот чуть-чуть сделаем. Блин. Издеваетесь, да? Ладно, стой. Так, вот тут у нас будет руда всякая. Ну, не руда, а именно блоки разные. Так, тут у нас растительность. Знаю, перо не растительность, но это я просто сюда поставила. Хотя давайте все-таки перо уберем. Перо это у нас так мелочь. Так, тут у нас будет еда. Так, это тоже так барахло, которое мы пока что никуда не используем. Вода вот сюда вот с лавы будем складывать. Семена и лед. Стоп, я кирку да выложила. Да, кирку выложила. Я сейчас, короче, хочу добыть... Блин, дерева нету, что ли? Я хотела же дом из дерева. Так, нет, тут есть дерево. Давайте-ка пока что вот это вот все уберем. Ну, я имею в виду землю всю. Так, лопату возьмем. И тут всю землю уберем. Мне, в принципе, земля не так сильно нужна, поэтому пусть падает. Так. Мне все сейчас надо застроить дубовыми досками. Но у меня сейчас, скорее всего, не хватит. Конечно, не хотел. Только бы сейчас мне не попалось никакое животное, пожалуйста. Потому что это будет капец, если будет животное. Я его еще, блин, толкнуть могу. Так, железо. Так. Уголь. Железо еще одно. О, как много железа, хорошо прям. Так, у нас... Давайте пока что покопаем вот этой. Складываем всю руду. Так, железо. Фух, чуть железо не уронила. В смысле, один. Так, вот так пока что сделаем. Это вот так. Вот так. Это у нас отсюда. Это у нас в землю. Ну, ровно так получился. И еще сюда вот поставим. Где курочка? Где яйца от курочки? Ну, возможно, она не несет яйца, потому что я ее не кормлю. Но я сейчас ее кормлю один раз, 2 раза. Один. Все, сюда пошла. Ладно, спущусь к ней кормить.
О, яйцо сразу вынесла. О! Вдруг там был цыпленок. Не надо так далеко, вот так надо будет в следующий раз. Давай уже быстрее яйцо мне сноси. Короче, все, давай пока. Я пошла пока что. А вот объясните мне, как я выберусь сюда. Я ничего то есть не брала. Блин, эти дырки меня пугают. Дырки в полу. Главное, чтобы железо не выпало. Ну, хорошо, чтобы было бы, чтобы если оно выпало. Но это киркой, главное, его не выэтовать. Паутина, серьезно? Ну ладно. Паутина и косточка. Ладно. Ну хорошо, что выпадают сундуки, мне это нравится. Но их как-то много. Стой! Назад, назад, назад. Сюда, сюда, давай, прыгай, прыгай, сюда. Пошли сюда, сюда, ко мне. Давай сюда, ко мне. Уп. Ура, молодец. Так, стоп, нет. Сюда ты не идешь. Пошли сюда. Так, на всякий случай сделаем так, потому что она какая-то... Мне что-то не понравилось, что она быстро куда-то пошла. Давайте копаем дальше. Свинюшка. Пошли за мной. Что свиньи любят, я забыла. Свинюшка сюда. Морковку, да, они вроде... Да, морковку они любят. У меня морковки нет. Давай сюда, прыгай. Какие они все молодцы, слушайте. Так, куда пошла свинюца? Так. Вот ты, вот куда ты пошла? Объясни мне. Нет, ну молодец ты вообще такая. Вообще закрою. Далеко она не нравится тебе. Ну, я, конечно, ее открою. Вот что? Так. Я чуть не упала сама в эту дырку.
Кролик. Быстро надо замазать все эти дырки. Стоп. Так. Он запрыгнул к ним. А, все, можно открыть. Так, давайте делать все это дальше. Блин, какие они все хорошенькие, там все сами забегают туда все. Блин, если покормить нашу эту барашков, то у нас получится еще один маленький барашек. Корова. Так, стоп, корова жирная, она может пролезть куда только нельзя. Сюда залезай, сюда, сюда. Ой, блин, не туда. Блин, нет. Ладно, ну что, лезай, давай. Только попробуй. Конечно, не... Ой, все, молодец. Все, давай гуляй. Так, а где кролик? А, вон там. Блин, такая ночь длинная. Так, вот у нас уже рассвет. Я подождала, чтобы было... О, железо. У нас открылась как раз новая штука, пещера. Алмазы? Или мне показалось? Вроде мне не показалось, но алмазов тут нету. Там вот опять сейчас были алмазы. Давайте сейчас посмотрим заново. Железо. Не знаю, вроде нет алмазов. Ой, слизень. Фу-фу-фу. Ой. А, ну все, в общем-то нормально. Слизней не люблю вообще. Мне кажется, что там алмазы были. Но алмазов нету. В том и дело, что это как-то странно. Вот сейчас опять алмазы были. Вот. Не знаю, тогда мне казалось, что еще раз были алмазы. Не знаю. Стоп, скелет! Ай! Нет! Ай! Нет! Только ничего не убить. Фух. Хорошо, что это все произошло утром. Так, у меня теперь есть стрелы. Ой, у меня тут вообще много чего. Так, давайте-ка все выложим. Тут у нас будет теперь руда. Так, давайте-ка вот так сделаем, чтобы все руды были вот так. Вот у меня незнакомые будут руды, которые я не сильно... А, из гравия, вроде помню, выпадает кремень, что ли. Здесь у меня будут алмазы и железы, все такое, кое-кое. Короче, просто тут будут все руды, ничего не знаю. Есть у меня это расставление. Так, все.
Вот сюда вот будут те руды, которые выпадают уже вот такими вот, то есть. Все. Так, давайте подкрепимся чем-нибудь, наверное, яблоко, да, возьмем. Угу. И возьмем все остальные руды, их обратно сейчас туда переложим. Берем, достаем. Вот так вот. Так вот у нас еще один заполняется. Сюда вот его совмещаем. Так, вот это вот у нас вот это у нас вот это у нас, я так понимаю, вот это, да, это вот это. И это у нас вот, это у нас отдельно. Ага. Теперь у нас вот тут вот еще есть место вот это положить. В принципе, все. Так, давайте перекусим. Там нас побили. Просто добываем без остановки. Так, вот, стоп. Что это? Золотая кирка обычная? Такое чувство, что она никакая необычная. Алмазик, да? А, 2. А нет, 1 мы достали из сундука. Ну, в принципе, тут все нормально. Стоп. Так, стой. Иди. О, у нас теперь есть лук. Да, у нас есть полупокоцанный лук. Так, давайте-ка с собой возьмем вот это. И выложим все остальное, чтобы не было так жалко, если мы упадем. Ну, хотя на меч очень будет жалко. Вот это. Стоп, это вообще разное. Это что-то там. Ну, это оно же совмещается. Вот, не знаю, что оно совмещается. Так. Это у нас гравий. Так, это у нас какая-то, не знаю, как называется. Это у нас сюда. Это у нас сюда, это у нас сюда, это у нас сюда, это у нас сюда. Так, отсюда еще надо нам взять алмазы. Так, сюда положим алмазы. Так, сейчас перекусим одним последним яблоком. В принципе, это все можно выложить. Вот кирку мне будет жалко, если я упаду. Я думаю, меч можно сделать какой-нибудь такой левый. Там из золота, к примеру. Но вот есть одно но, у нас нету палок. Давайте сейчас добудем 2 древесины под собой, главное, не копнуть. Блин, она упала все-таки. Я думала, она все-таки это останется как бы. Блин, я не знаю, что делать тогда. Ну, ладно, будем делать без этого. Так. Мне вот страшно за алмазы. Давайте все-таки возьмем алмазную кирку и алмазный меч. Алмазная кирка, алмазный меч сюда. Собираем. Давайте заодно соберем просто все. Блин, не туда складывать. Так, перекусим яблочком. Яблоко, блин, так много голода утоляет. Все алмазное, такое, вау, какое клёвое. Супер сундук. О, клёво. У нас так, у нас много чего теперь есть. Давайте-ка пока что положим кирку. Поножик, это все. Ладно, уже руду не буду расставлять. Там поняли, что у меня супер сундук. Все, удаляем этот супер наш сундук. Так, вот эта вот яма, она мне вообще не нравится. Кстати, будет клево, если сейчас выпадут какие-нибудь пауки, такое все. Вот
потому что мне бы сейчас с кем-нибудь подраться хотелось. Скоро у нас будет обновление, скорее всего, на 1000 блоков. На выкопание 1000 блоков. И может быть кто-то выпадет даже. Так, у нас осталось чуть-чуть 7 блоков. Раз, два и 3. А, нет, ничего, ну ладно. Так, зомби-кыш. Ай, ой, не знаю, что, я ничего не воспользовалась. Ну ладно. Так. Так, это у нас сундук. Так, седло, золотое яблоко, уже хорошо. Так, ага, и лава. В принципе, пойдет. Угу, так. Ну ладно, как бы все оставим до 3-й серии. Давайте сделаем так. Вон у нас уже такое обновление животных. Такой вот у нас уже островок. Всем пока, всем до следующей серии. Сейчас. Ой. Всем пока. Ждем следующую серию. До свидания.